Нет, нет, нет!
Yeah.
Расправь крылья, Сёнин. Мне нужна твоя помощь, Сюнин. Надо убить это отродье великанов. Yeah.
Thank you.
Ah!
Thank you.
Берегитесь проклятия! Здесь витает колдовство! Эту землю отравляет зло! Берегитесь проклятия! Здесь витает колдовство! Эту землю. О какой угрозе ты говоришь? Ты охотишься на зверя? На самого хитроумного, чьи деяния столь гнусны, что ни один зверь на такое не способен. Значит, это человек. Чародей. Тот, кто когда-то называл себя мужчиной, но осквернил свою хук извращенным сейдом. Похоже, это что-то более личное. Эта гнусная тварь, что живет вон там, отравила мою сестру. Уже за это его надо убить. Но, возможно, тебя больше тронет награда за убийство чародеев, что предложил Харальд. Выгода убеждает лучше, чем страсть. Подумаю, стоит ли она того. Логово чародея по дороге и налево. Будь начеку. Лети, Сюнин.
глазами, Сюнин. Пришел, наконец, со мной сразиться? Или так и будешь докучать мне издали? Ты и тот чародей, что проклял эту землю. Она была проклята задолго до меня. Проклятие невежества поразило весь Мидгард. Значит, ты не используешь чары против этой земли и людей? Я стараюсь помогать другим. Во мне видят угрозу лишь те, кто боится неизвестного, а таких много. Один охотник думает, что ты отравил его сестру. Я хотел ее спасти! Сделал лечебное зелье, но этот невежда решил облить ее свиной кровью. Уж если кто и виноват, то это он и его родня. Он сам убил сестру! Не слушай! Он отравит наши мысли! Да у тебя их просто нет! Сдохни, тварь! Иди ты в хель! Боги, привет! А, я ранен! Забрать его вещи, а тело я предам земле. Не с места!
Здесь полно стражников. Осмотрись вокруг. Покажи мне все. Заперли с той стороны.
тебе сдохнуть! Кроме! Сюнин, укажи путь. Ugh.